Нет, это не про вентилятор. Вот куда можно зайти и погреться. Ну, больше же некуда. Из других зданий, например, с подъездов выгоняют, а сюда пускают. Это вообще несправедливый город у меня. Где я родился? Как вы думаете, что это такое? Я думаю, что это система дымоудаления. Как вы думаете? Кстати, здесь уже нету этого бомжатника. Ведь был. Был, да? Посмотрим, что это у нас тут такое. Занято. На втором этаже нельзя проходить. Там клетка. Вот, как я вам говорил, это больница. Это копия моей школы. Да, размазалась уже из-за макросхем. Ну ладно. Все. Лишь я вам только показал, что находится внутри этого здания, где постоянно, круглосуточно, точнее, работает этот вентилятор дымоудаления. Вот это вот. Ну вы поняли. Ладно. Кстати, я посмотрел в окна этой школы. Она оказалась намного лучше и красивее, чем моя школа. Хоть, правда, без перехода на младшую школу. Но я думаю, что там же есть библиотека. А то в нашей школе есть тут переход, как я уже показывал вам. И это самое. И в младшей школе находится, младшей начальной школы, где находится там не только музей, хотя в нашей школе 2 музея. В кавычках, конечно же. Ну, почему считается музеем, если никаких экспонатов не стоит? Ну, кроме музея боевой славы. А вот музей физики, это как-то не считается музеем физики. Какой-то редкостный музей. Ну ладно, все. Тут должен быть переход. Тут его нет. Ну правильно, тут же дом стоит. Все верно. Блин, как-нибудь я могу сделать так, чтобы было все видно. Нет, видимо, не могу. Ну ладно. О. А, нет, это не снежок, мне показывают. Вот и снежок. Да, друзья, Новый год скоро. Мандарины, салаты, шуба, петарды, салюты
салат оливье, караоке. Это самое, что по телевизору Путин нам показывает. Я уже забыл, как это называется. Напишите в комментариях, как это называется. И, конечно же, это самое. Мандарины. Ну куда же без них? И куда же без караоке? Да, кстати, я сегодня проверю, сколько лайков на караоке. Я проверю. Ладно. Все, это была еще послебольничная небольшая прогулка. Я даже не буду обрезать это видео. Все. Всем пока. Всем привет.